Здравствуйте! Мы с вами находимся в Краеведческом музее Шенского районного дома детского творчества Республики Мария. Учащиеся краеведческого кружка расскажут о редких музейных экспонатах. Добрый день, уважаемые взрослые и дети. Меня зовут Кирилл. А меня Анастасия. Мы расскажем вам о школе, в которой когда-то учились наши бабушки и дедушки. Редкий музейный экспонат – школьная парта. Очень удобно сидеть за такой партой. Такая парта не портит осанку. У школьников не было искривления позвоночника. Кстати, очень интересный факт. Парта сначала была одноместной. Ее разработал профессор гигиены медицинского факультета Московского университета Федор Федорович Эрисман в 1870 году. А в двухместную парту придумал студент по фамилии Коротков. На Урало-Сибирской выставке в 1897 году в Екатеринбурге ему вручили серебряную медаль. Кирилл, отгадай загадку. Какая водица только для грамоты годится? Да это чернила, жидкий краситель для письма. Чернила обычно хранили в такой стеклянной баночке. Школьники писали вот такими перьевыми ручками. Был даже предмет чистописания. А за такое письмо с кляксой ученику ставили 2. На партах вырезаны желобки для перьевых ручек. Есть углубление для переносной чернильницы. В верхней части чернильница имела конус, направленный узкой стороной вовнутрь. Поэтому ее назвали непроливайка. Если ее перевернуть, то чернила ни капли не прольются. Это чернильница стеклянная, а это фарфоровая, с фарфором. Настя, расскажи, пожалуйста, об этих предметах, которыми ученики пользовались 70 лет тому назад. А это школьные счеты. На счетах учились выполнять арифметические действия. Складывать, делить, умножать. Например, сложение. К 4 нужно прибавить 6. 1, 2, 3, 4. Прибавляем еще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Если на проволоке 10 костяшек, то их нужно сбрасывать направо. А на другую проволоку сбрасываем 1 костяшку влево. Получилось 10. Круто, однако же это непросто. А я расскажу об этом экспонате. Он был самым необходимым для школьника. Внимательно проследите за моими действиями и постарайтесь ответить, для чего его использовали наши прабабушки и прадедушки, когда ходили в школу. Это котомка из холста. В нее раньше клали учебники. Удобно и просто. Уроки окончились. Пора домой. Вот такая была школа, в которой когда-то учились наши бабушки и дедушки. Спасибо за внимание. Пока, Кирилл. Пока, Настя.